Вот эти вот грипсы, кстати, вот у меня вот это вот дичь как бы. Вот никогда такие не покупайте. Я уже заказал из Китая новые по виду как классика. Потому что вот эти грипсы, как оказалось, они очень прикольно выглядят. Они действительно прикольно руке с ними. Но есть нюансы, знаете. Вот все, что до фразы «но», то ерунда. И здесь как бы до фразы «но» звучит то, что вот эти вот кайфовые на первый взгляд грипсы, а вот это одним важным недостатком: здесь рвется резина.